сегодня мы будем делать обзор на на фурню кого я сделал ну вот нам понадобится любые вот такие вот тела у меня собственно вот такие до да, красоты на живот вот нажимаешь на вот эту кнопочку и вылетает такой шарик вот, вот такие доспехи. Ну вот доспехи Первое с чего мы начали в такой треугольничек на три и на одну. И нам нужно вот таких четыре штуки вот таких вот. Цепляем ее, они подабится до рук и до ног. И цепляйте ну, вот эту. Потом руки. Нам понадобится две вот таких вот, вот маленьких, не длинных. Оп. Цепляем них. И две черных. У кого найдутся красные, это будет красивее, потому что фун должен быть красный. Ну, чтобы покрасивее было, ламажи черные. Вот, что у нас уже получается. Потом вот такие вот берем. Аж уже на две дырочки и на одну вот такую. Цепляем это до ног. Вот так вот, вот цепляем. Ноги сами вот такие красненькие. Вам понравится, как он будет выглядеть. Кому нет, ставьте палец вниз, кому да, полицей потом у кого нету таких вот вот штук таких вот таких вот можно использовать другие и у кого нету таких вот разнообразных можно использовать так тут у меня видите как что получается это я купил это запчасти просто напросто вот так вот вот сама голова должна быть зеленая да. и маска фугна вот у нас вот он получился все теперь ставим вот такие вот доспехи вот эти, на вот такие вот прозрачники сейчас поставлю прозрачный и сами этим оно для раз, для вот такое. корень есть, типа щита, и вот такое. Вот, видите. И оп. Вот он сам такой. Вот он. Это, это еще не все. У нас еще тут есть оружие. Э, из вот таких вот, вот, штук. Делаем вот так вот вот. Вот так вот вот. Вот соединяем вот так тут. Вот. И вот так вот. И вот там же шла другой. Налево или направо. Вниз или вверх. Я бы посчитаю это как лук. Можно сделать как топор. Я делаю как лук. Вот. Видите, вот получается такой. И вот я типа пушки и сразу и меча сделал. Вот такой меч вот я придумал, когда еще не снимал. Вот меч, да, а еще потом хоп, делаешь вот так вот, и вот. красненькую вставил. Ну она у меня будет всегда вставлена, и вот так вот. Ну на этом вот какой у нас он получается. С мечом может еще красивее, меч должен быть такой кое как у меня, можно и без этой штуки. Вот такой вот меч, пушка такая, а это лук вот просто. Ну вот, всем пока, всем добра, всем печенье, всем пока.